Привет, это Таруда, ответственный интернет-магазин. И сегодня нам попался каминокомплект, который состоит из портала Dublin Lux и электроочага Candle 24. Главная особенность этого электроочага – сенсорное управление. Для ленивых есть пульт, благодаря которому можно выключить звуковую имитацию горения, если, конечно, она надоела. Сработало. Есть регулировка яркости пламени. Пламя двухцветное, оранжевый и красный цвет. Достаточно убедительно выглядит. Теперь, что касается портала. Выполнен в темно-ореховом цвете, шпанированный МДФ плюс дикий камень. Габаритные размеры. Высота 97,5, 103,5 ширина, 39 сантиметров глубина основания и 37 сантиметров глубина верхней крышки. Благодаря лаконичному дизайну, небольшому количеству деталей впишется практически в любую квартиру и в любой загородный дом. Этот электрический очаг подойдет к любому из этих вариантов порталов.